Друзья, всем привет! Ну что, Anthropic буквально только что зарелизил свою новую модель Opus 4.7. Теперь, если мы с вами заскочим в наш Claude Code и выполним команду /model, то мы увидим, что вот наши Opus 4.7 уже здесь. И давайте разберемся, что же там конкретно произошло и что они зарелизили. Так, в первую очередь мы обращаем внимание на бенчмарки, но не в той парадигме, в которой мы думаем. Тут, конечно же, круто сравнивать, каким образом в Agentic Coding теперь на 10% Opus 4.7 превосходит Opus 4.6 и превосходит в большинстве задач GPT 5.4, за исключением Agentic Search и Graduate Level Reasoning. Если вы не знаете, то упрощенное это рассуждение на уровне магистратуры, аспирантуры или способность решать многоуровневые сложные задачи, но более нам интересно сравнение с закрытой моделью Mythos. Это та модель, которая, по заверениям Anthropic, недели 2-1.5 назад хакнула вообще весь интернет. То есть она нашла вековые уязвимости в Chrome, в ядре Linux и в огромном количестве продуктов, и теперь продает свою модель только большим корпорациям для того, чтобы они находили там уязвимости. И мы видим, что вот эта загадочная модель, она превосходит вообще по всем бенчмаркам вообще все присутствующие модели, включая GPT 5.4, Gemini 3.1 Pro. Но если мы вернемся к модели Opus 4.7, то мы видим, что она очень сильно прокачала Visual Reasoning, и мы здесь видим отдельный абзац про то, что теперь модель значительно лучше в Vision, она может отсматривать изображение в намного более высоком разрешении, что, естественно, прикольно. Вместе с релизом Opus 4.7 у нас еще несколько апдейтов прилетает. Самый, наверное, важный для нас — это Effort Control. Теперь у нас добавляется новый уровень эфорта X-High, и если вы замечали, что ваш Claude Code ведет себя в последнее время странно, то это потому, что если мы здесь ведем слэш-команду effort, мы видим, что теперь по умолчанию Claude Code теперь работает на более высоком эфорте, выжигает больше токенов, соответственно, вы быстрее вырабатываете свои лимиты. Это теперь умолчательное поведение Claude Code, вы можете поменять эфорт на другой уровень. По умолчанию раньше был medium уровень, соответственно, можете вернуть его сюда, и поведение модели будет сопоставимо с тем, что у вас было до этого. Естественно, все это выкатывается на API. Еще у нас добавляется новая команда Ultra Review. Это команда, которая заставляет Claude очень сфокусированно работать над последними изменениями и багами, которые у вас есть в коде, с максимальной концентрацией. И, естественно, подписчики на Pro и Max планы получают плюшки. У них будет 3 бесплатных ультра-ревью для того, чтобы их попробовать. Ну, спасибо. Еще они прокачивают автомод. Если вы не знаете, что это такое, то это некоторая расширенная версия флага Dangerously Skip Permissions. Вы можете про него почитать прямо в доках Claude Code. И, естественно, Claude Code заточен на решение разработческих задач, хотя мы с вами его используем для наших бизнес-задач очень часто, но мы видим, насколько новая модель 4.7 по перформансу превосходит предыдущую модель 4.6. При идентичном расходе токенов перформанс выше, что, конечно же, мы приветствуем. Итак, чтобы мигрировать на Opus 4.7, по сути, вам ничего не нужно. Нужно просто выбрать новую правильную модель от Anthropic. Но, конечно же, здесь есть трейд-оффс, скажем так, свои минусы. Здесь используется новый токенайзер, и, соответственно, модель будет потреблять при работе с текстом примерно на 35% больше токенов. И, во-вторых, как мы уже проговорили, Opus 4.7 будет использовать другой уровень эфорта, что даст вам намного более надежности в агентских задачах, но, соответственно, также будет означать, что ваши токены и ваш тарифный план будет выжигаться намного быстрее. Соответственно, теперь вы знаете об этом, и, мне кажется, самое время попробовать эту модель. Так что остаемся на связи, подписывайтесь обязательно на канал, и до скорых встреч.